Всем привет, вы на канале Картонка. И сегодня у меня самолет от Лего Сити. Сейчас я вам все покажу. Как всегда я вам покажу персонажа. Вот он персонаж. Я не знаю, как его зовут, но он пилот. Дальше у нас я сейчас покажу самолет. Самолет может грузы. Также у самолета двигается хвост. Не знаю почему. Сейчас я вам покажу еще кое-чего. Ну и здесь вот чашечка для пилота. Такая вот. И вот здесь, как вы знаете, пропеллеры двигаются. Ну и здесь также. Вы были на канале Картонка. Ставьте лайк. Всем пока-пока.